Так, друзья, всем привет. Сейчас буду, в общем, вот сюда вот изоленту наматывать на петли, чтобы не скрипели, как ребята порекомендовали. Так. Еще одна. Вот изоленту черную нашел в цвет петли. Сейчас, в общем, намотаю и покажу, как будет. Немножко хардкора, в общем, как вот примерно звук какой. Здесь шатаю. Но мне кажется, вот здесь, если честно, трется, вот отсюда звук идет. Не знаю, сейчас вот сюда, в общем, намотаю и вот на эту петлю. Посмотрю, что будет. Ну, я думаю, здесь все предельно ясно. Вот петля. Вот изолента. Сейчас вот так вот намотаю. Вот. Пару-тройку оборотов. Так, вот замотал петельку полностью. Вот так вот получилось. С этой стороны еще не трогал. Здесь вот видно, прям вот немножко краска даже ободрана. Это вот где замок, я так понимаю. Вот этот защелкивается. Сейчас еще здесь также сделаю. Обмотаю. И попробую пошатать ее. Будет скрип или нет. Но мне кажется, вот здесь, если честно, трется. Где-то кожа. Хотя, может быть, и в петле. Фиг знает. Так, вот вторую петлю замотал. Вот так вот теперь получается. Здесь петелька. И здесь полностью. Так, вот сиденье. Вот так вот. Защелкиваем одно. Вроде нормально. Так, и второй защелкиваем. Мне кажется, вот здесь трется зараза. В петле пока тишина. Здесь только трется. Ну и между сиденьями вот здесь в стыке. Между собой. А это... Не, вот это вообще класс. Вот здесь вообще никаких скрипов. Шатаешь. А вот здесь собака вот так вот скрипит. Ну, в общем, тест будет в дороге уже. Итак, вроде с петлей с этой и со второй разобрался. Я попутно немножко собираюсь уже. Подходит к завершению отпуск. Может, сегодня сгоняю машинку помою. Как получится. Погода здесь у нас прекрасная. Сегодня 25 градусов тепла. В дорогу, значит, опустошаю сейчас канистру. Как и говорил, на видео не показывал. Но вот у меня 10-литровая канистра. С собой беру. Сейчас, в общем, до конца заправлю. И потом в дороге ее еще обновлю. Чтобы было сразу, на всякий случай. Так, потихоньку собираюсь. Здесь все разобрал. Все отлично. По приезду, может быть, недельки через 2-3 поеду на дачу. Буду вот здесь вот шумку делать. Ну, не знаю, посмотрим, как получится по планам. А так, в принципе, пока собираюсь потихоньку. Ну, канистра у меня вот простая. С такой штукой-дрюкой. 10-литровка. Воронку не покупал. Наверное, обойдусь без воронки. Крючочек, кстати, удобный такой. Оп. Ну, конечно, было бы удобнее, если вот так все навешивался, а не с таким крючочком. Но что делать?
как есть. Ну, все долил. Единственное, что вот через эту маленькую трубочку очень долго заправляется. 10 литров, ну не знаю, наверное, минут 5 выливал. И здесь нет отверстия, чтобы воздух поступал. Короче, приходится ее, в общем, опрокидывать обратно, чтобы она воздух вбрала в себя. Ну, в общем, ничего страшного, если экстренный вариант. Вот так вот. Канистр, ребята, выручает. К моему набору. Огнетушитель там. Всякие штуки. Аптечка. Накачка. Это, как он, компрессор. Ну и набор инструментов. Ну и также там этот знак аварийной остановки. Я, кстати, тогда показывал. В общем, вот эти вот щипчики. Вот эти вот щипчики меня, ребята, поправились на такие. Это, короче, не для предохранителей, а, короче, вот эти вот колпачки вытаскивать. Вот таким вот образом и, короче, снимается. Так, то, что немножко поправлюсь. Итак, собираем потихонечку вещи. Завтра в путь дорогу обратно. Сейчас загрузим бокс и частично багажник. В общем, частично загрузил. Багажник пока пустой. Это значит плед нам в дорогу. Там, значит, 2 подушки будут. Отдыхать, наверное, вот так вот будем здесь вдоль. В общем, разложим и будем спать, скорее всего. Потому что я тогда спал. Ну, в общем, на сложенном сидении было очень неудобно. Тут такой, короче, склон. В общем, будем, скорее всего, вот так вот. Что здесь вот загрузка. Вот так вот получился бокс. Ну, еще, наверное, пару-тройку сумок туда положу. А остальное все в багажник. Итак, подготовка к уезду домой продолжается. Чуть сполоснул машинку. Вот так вот. Ну, я так прям чуть-чуть водичкой от пыли отбил. И все. Так вообще по-хорошему надо мыть прям керхером. Не знаю, может по пути на мойку заеду уже. На месте, когда буду. Сейчас вещичками будем добивать багажник. Бокс вчера почти забили. Сейчас вот сюда велик поставлю. И еще бокс чуть догружу. В принципе, к отъезду почти готово. Сегодня выезд где-то часов через 5, через 6 будет. Итак, в общем, загрузились по полной. Бокс просто битком. Я думаю, килограмм 60 точно нагрузили, но там вещи. В общем, нормально. Блин, такая жарища сегодня. Я, наверное, вот в таких сандалях поеду. Реально, 30 градусов жары сегодня. Так, значит, здесь загрузка. Канистра в дорогу. Набрали лаврушки. Короче, здесь местная хозяйка дала. Прикупили чуть-чуть полусладкого. Это вот так вот очень багажник загрузил. Ну, еще, наверное, у нас пару портфелей будет. А так вот, здесь подушка. Отдохнуть. Орехов немножко поесть. А здесь это сумка-холодильник. Там, в общем, холодненькая водичка. И на всякий случай адреналинчик. Итак, лесопед погрузил. Все нормально. Вот здесь он на 2 стяжках держится. Спереди вот здесь то же самое. Вот. И один вот этот упор, который на раму прям крепится. Вот таким образом велосипед держится. Ну, в общем, сейчас пошатаю.
держится очень плотно. Крепление самое дешевое, отличное. Так, значит, вот, сейчас как раз хочу сбросить пробег общий, так как уже едем сейчас обратно. Значит, что по расходу? Последний расход у меня вот такой вот здесь по серпантину. Вот. Сейчас сбрасываю пробег. И едем, в общем. Дальше посмотрим, какой будет расход. Все, пробег я сбросил. Крайний раз сегодня вышли на море. Сейчас через пару часиков поедем уже к дому. Погода просто отличная сегодня. 30 градусов жары. А мы все, уже пора домой.